второй. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Сразу 3-4, потому как вот просто хочется сразу вас услышать. Нужен микрофон для солистки. Не вопрос. Вы готовы, дети? Да! Я не слышу. Да! Вперед! Кто проживает на дне океана? SpongeBob SquarePants! Кто желтый малыш без изъяна? SpongeBob SquarePants! Кто побеждает всегда и везде? SpongeBob SquarePants! Кто так же ловок, как рыба в воде? SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! Отлично, второй. Занимайте места, занимайте, без вас не справимся. Третий. Третий. Привет, привет, и опять все взрослые, да что ж такое? Ну, дорогие взрослые, вам сегодня зажигать костер, вам сегодня зажигать на дискотеке. Но для начала спойте-ка нам что-нибудь. 3, 4. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка! И точка принимается! Прошу, третий, прошу! Четвертый! Ну что, друзья, готовы? Да. Это четвертый. 3-4 говорю я. 3-4. Это Сан-Франциско, город в стиле диско. Это Сан-Франциско, тысячи огней. Это Сан-Франциско, город полный риска. Это Сан-Франциско, made in USA. Сан-Франциско тоже принимается. За мной. Взялись за руки и за вожатой. Так. Да, Внимание, внимание. Где там самые взрослые? Это 13-й. 13-й. Джунгли. Вот. Танцуем. Ага, видим. И тут взрослых много. Но я же говорю, что маленьких у нас не принимают в лагерь, только взрослых. Ну, смотри, какими перепуганными глазами. Мы поем сейчас, Смотрите, все уже спели? Да? Вы готовы? Да. Точно? Да. Я говорю 3-4. Да, говорю. Да, готовы. 3-4. Очень жарким летом, особенным билетом, шествие машин, Ушли! члены маленькой семьи. Ай, молодцы! А кто ушел? Кто они в этой семье? Мы споем позже все вместе. Договорились? Да. И будете петь громче всех? Да. Тогда взялись за руки. Посмотрели, где ваша вожатая. Проходим к старшим ребятам. Поехали. 12-й. 12-й. А я вот не знакомилась с вами. Ну-ка, дружно 3-4. Как называется ваш отряд? 3-4. Ну, настоящие мультяшки, честное слово. Ну, а теперь второй раз. 3-4 и поем песню. 3-4. Поем песню. Песню поем. Второй раз. 3-4. Если вдруг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправишь ошибку, превращая в улыбку. Это не
Много-много друзей на этой смене, умнички. Посмотрите, где ваша вожатая. За вожатой 11-й уже рядом с нами. Все буде кльово, якщо ви нам заспіваєте. Ну що, смайлики? А ну що, смайлики? Енерджі смайлики. А ну, енерджі, смайликово, 3, 4. Посмотрели камеру быстренько. Поделились улыбкой. Улыбкой поделились. И за отрядной вожатой. 10-й. Просто я вижу, как они красиво. Подскоком. С правой на левую. Вот так. Хлопаем в ладоши. Ну-ка, а вы скажите мне, как называется ваш отряд? Еще раз. Ой, как я хочу бубликом. Ладно, я подожду, посмотрю, пока вы споете, как вы станцуете, а тогда подумаю, кушать вас или нет, хорошо? Поем, 3, 4. А теперь парам-пам-пам, вот за отрядной вожатой, парам-пам-пам, поехали, принимаем. За отрядной вожатой, за отрядной вожатой, 9-й отряд, 9-й. О, как вас много! Ой, как же вы там помещаетесь все в своем сказочном корпусе? Ну-ка, сказочный 9-й. Вот просто так. Я говорю не 3-4, не, я вам по-взрослому говорю. Внимание! Начали! Калина, ой, у лузі калина, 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 ой, добрий калина. Ще раз. Калина, калина, ой, калини ламала, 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 ой, добрий ламала. Ай, умнички, вітаємо вас, вітаємо. Заходьте, будь ласка. Заходьте за своєю вожатою, вона покаже вам, де ваше місце, де вам буде зручно і все побачите. 8-й! Отлично, путешественники поют. Внимание! Вчителька, Михайло, нашого учителька, замість того, щоб підготовити, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька, Михайло, нашого учителька. Учителька, ой, еще не забыли школу, да? Еще только вышли оттуда. Посмотрим, будете ли вы эту песню петь через месяц. А так, спасибо вам большое от всех учителей. Заходите, дорогие, заходите. Вот вам вожатые показывают. 5-й отряд. 5-й. We can have the moon, we can have the water every sunny afternoon. Вот так, неожиданно, да, неожиданно. Ох, сколько лиц-то знакомых, а? Ох, родных-то сколько. Ну, поехали, внимание. Вот как только я повернусь к вам лицом, вот так вот резко к вам лицом, это значит, нужно сразу раз и с первого такта, да? С первого слова. Готовы? Да? Опа! 33 коровы, новая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Оу, yes, молодцы! 33 коровы, и это у нас 5-й отряд.
вожатый. 5-й отряд у нас стоит, Андрей Владимирович, 5-й отряд. 5-й отряд. Вот, становится сюда. А здесь у нас остались 7-й, да? 7-й, давайте, давайте, 7-й. Дождались. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Привет, привет, дорогие. Привет. Как называется ваш отряд? Мне бы стоило догадаться, раз звучала ваша музыка. Ну тогда поем. 3, 4. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е-е. Так, становимся, молодцы, принимается. И 6-й отряд, я правильно говорю? Вот тут осталось место специально для вас. Но если плохо споете, кругом в корпус. Готовы плохо спеть? Да что ж такое? Тогда 3, 4. Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу. А сейчас вам предстоит смотреть не на солнышко, а на наш праздничный костер. Занимайте места, беритесь за руки. Друзья мои, друзья мои. Ну что, большой, теплый круг в самую лучшую и любимую пору года. Еще раз скажите, какая пора года нас собрала? Лето! Поем, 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 поем! Ладошки! Ладошки! Дружней, дружней! Прозвенел звонок с урока, год учебный завершен. Это значит лето, это значит снова лето. К нам приходит каждый дом, ну вы теперь вместе со мной. Это значит лето, снова, это значит снова лето. Значит снова лето, не слышу, к нам приходит каждый дом. Лето это жарко, лето это жарко, ярко, лето это ярко. Загорать, купаться, мы будем день за днем. Лето приключения, и всегда веселье, и всегда веселье. Эту песню лето мы тебе поем. Повторите, эту песню лето мы тебе поем. Молодцы, если только знала лето, как его мы очень ждем. То тогда бы лето, то тогда бы чаще лето приходило в каждый дом. А теперь все вместе. То тогда бы, молодцы, то тогда бы чаще. А теперь по слову, то тогда бы чаще лето приходило в каждый дом. Лето это жарко, лето это жарко, ярко. Загорать, купаться, мы будем день за днем. Лето приключения, и всегда веселье. Эту песню лето мы тебе поем. А теперь шансон ты слышали? Эту песню лето мы тебе поем. Ну что, друзья, лето это классно, это чудесно. И летом мы встречаемся в Каштане. Каштан это. Первый отряд. Что такое наш Каштан?
Это счастье. Второй, что такое наш каштан? Дом. Третий, что такое наш каштан? Что? Дружба. Счастье. Дом. Дружба. Мир, радость. Все вместе. Каштан это счастье. Каштан это дом. Каштан это радость. Каштан это дружба. Ну раз так, конечно же, пришло время в этом дружном, счастливом и радостном каштане зажечь первый костер. Лето 2015. Ну-ка, внимание. Вы все видите, где я стою? Вот моя рука. Сейчас я показываю, в какую сторону пойдет волна аплодисментов. Как только начнется волна, так наш костер будет зажигаться все сильнее и сильнее. Аплодисменты пройдут вот так по кругу, волной отсюда, волной. Жила там девчонка, с именем странным, и часто гуляла, она на просторе, в мечтах уплывала, за синее море взялись за руки, алые паруса, алые паруса. Здорово! А теперь внимание! Там, где я стою, вот с этой стороны, мы передаем вам танцевальный привет всем тем, кто напротив. И кто станцует лучше танец у костра. Первый танец у костра. Танцуем! Поехали! Правая! Левая! Повернули! Плечико, второе, на пояс, вниз, забыли что-то, давайте ручки вправо-влево, еще правая, левая, повернули, плечико, второе, еще, нет, у нас другое, хорошо, ладно, хорошо, повторяем, теперь ручки вперед, о, Макарена, а теперь бутылочка. Бутылочка, присели. Лево, еще раз. Хорошо. Молодцы, чудесно. Правая. Левая. Повернули. Еще. Плечико. Еще нам макушечка. Вниз. Пояс. И вправо, влево, вправо. О, Макарена. Молодцы. Здорово. Мы передали привет. А теперь я перехожу на ту сторону. Мы вам будем передавать привет, потому что поем. И первый, второй, третий точно знают, что поем. Поехали. Точно знаете? Ну-ка, вам только дружнее и сильнее. А мы явно никому не говорим. Поехали. Дождь льет на улице. Мне нельзя гулять. Танцуем, повторяем, смотри. Капельки. На стекле считать. Ловим. 3, 4, 5. Капельки. Ладошки. Считать. Капельки. 3, 4, 5. Капельки. Мне не сосчитать. Здорово. Но только нужно еще раз с ними поиграть, потому что им мало. Я открыл окошко. Открывайте. И протер стекло. Протираем.
гей-гей-га, всім до вподоби весела гра. Спробуємо. Гей-гей. Не чую? Всім до вподоби. Візьміться за руки і обережно пересуваємося праворуч по колу. Праворуч. Готові? Отже, музика, допоможи нам, будь ласка. Праворуч тихенько, маленькі гілочки, піднімайте, ними мої ялиночки, колихайте. Гей-гей-га, гей-гей-га, всім до вподоби весела гра. Ще гей-гей-га, гей-гей-га, всім до вподоби весела гра. На коліна ставте свої ручата, на коленки барабан заграємо, мов зайчата. Співаємо гей-гей, не чую, гей-гей-га, всім до вподоби весела. І ще гей-гей-га, гей-гей-га, всім до вподоби весела гра. Хай приходить свято до нас сьогодні, ми йому заплескаємо в долоні. Гей-гей-га, гей-гей-га, всім до вподоби весела гра. Ще Гей-гей-га, не чую. гей-гей-га, І всім до вподоби весела гра. ой, как здорово! У меня такое ощущение, что кто-то сейчас сомневается в том, что он поет. Если у кого-то хотя бы малое сомнение есть, то только у нас, только у этого костра. Песня для тех, кто сомневается. Поем! Ручки вверх! Ну-ка, выше, выше, выше! Прыгаем, прыгаем! Еще! Молодцы! Здорово! Эту песенку, друзья, разучить несложно. Без гитары можно петь, и с гитарой можно. Если даже вам медведь наступил на ухо, эту песню можно петь, не имея слуха. Поем! Ля-ля-ля-ля-ля. Раз, два, три. Поем, поем! Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Молодцы! Кто-то двойку получил на уроке пения. Тоже хочет песни петь, лопнуло терпение. Дуют ветры в феврале, и метет поземка. И не важно, что орешь, главное, что громко. Ля-ля-ля-ля. И еще разочек. Ля-ля-ля-ля. Отлично! Здорово! Ой, уважаемые отряды и вожатые, неужели действительно появились ребята, которым срочно нужна стирка? Что, стиральные машины не работают? Тогда поехали! Взяли в руки футболочку. Взяли футболочку. Быстро, быстро! 6-й, 7-й отряд. Готовы? Стираем! Волошин! Выкручиваем справа, слева, Хорошо? Помогаем, поехали! Ой, мне уже как-то такое задача.
Но прежде чем туда пойти, конечно же, песня, которая пропустит на дискотеку только тех, кто... Какой отряд у нас рассказывал про семью? Обещали, что мы будем спать про тех, кто в этой семье. Давайте, поехали! Повторяем последнее слово. Очень жарким летом. Все! Лето! Особенным билетом. Билетом. Путешествие ушли. Члены маленькой семьи. А кто не, давайте покажем. Мама медуза, папа медуза, ребенок медуза, прозрачный карапуз. Мама медуза, папа медуза, ребенок медуза, прозрачный карапуз. На волне верхом сидели все. И морские песни пели. И напеться не могли. Члены маленькой. Ну давайте 13-му отряду поможем. Мама медуза, папа медуза, ребенок медуза, прозрачный карапуз. Мама медуза, папа медуза, ребенок медуза, прозрачный карапуз. Песня продолжает звучать, а вот здесь, вот именно здесь, становится вожатый, один из вожатых 13-го отряда. Прошу, ну-ка посмотрите, 13-й, увидели свою вожатую? В колонку за ней быстренько паровозиком. 13-й паровозиком. 13-й паровозиком. Бегом. 13-й паровозиком. Вожатая 12-го отряда. 12-го. Внимание! Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой взялись за руки и сделали круг красивый. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Прошу, занимайтесь, проходи сюда. Соедините руки. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Бегом. Соединяйте руки. Соединяйте. Ребят, соединяйте.
смог. Готовы? Готовы услышать и сказать? Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. 3, 4. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Отлично. Вожатый 6-го отряда. Руку подними. За вожатым 6-го отряда паровозик. 5-й отряд, руку поднимаем. 5-й за своим вожатым. Бегом. Это ошибка. 3-й, прошу сюда. 3-й. 3-й отряд. 3-й отряд. Здрасте всем, всем привет, всем привет! Дорогие друзья, открыть лето праздничной дискотекой. Успехов и хорошего настроения. Поехали!